Вы вот лаять так будете, сорветесь с поводка, вас в ЖД охрану на службу заберут. Будете поезда охранять. Селенград. Потом она начинает желтеть рано, горать. Там хоть ни разу не видел, ну вот это указателя Краснокаменский район. Да вот мы в Красноярске. Что, мать? Удачно. Ира едет к тебе, Савелий. Хороший. Это вот в Новосиб приехали. Да, Савелий? Чё там, Масяша, письмена ищешь? Пошли гулять? Гулять, пошли. Же скульптура, чё ты на него лаешь? Ой, ты дурилка картонная. Какой фонтан красивый. Да вот мы в Новосибирске. Что, гулять пойдем? Еще гулять пойдем, да? Пошли гулять. Пошли погуляем по Новосибирску. А, Масяша? Что там, Савелий, интересного? Фонтан? Че, алабайки?
нет, это не наш поезд. Мася? Слышно? Ну все, хорошо. Радуйся, Масяша, мы. В Барабинске. Савелий, куда пошел? Короче, надо аккуратно их Омская или область? Не знаю, есть ли Тюменская область. Собачье купе. Путешественники вон едут, балдеют. Возьми, Саша. Живки. Путешественники. Пермский край. Такие здесь густые, очень плотные леса. Тайга дремучая. Побродить здесь по лесу. Какая красота. Область какой-то. Ты сейчас все прозираешь.
Это у нас кормление. Да? Вот молодец, кушай хорошо. Большая река. Или это водохранилище? Какая в Перми река-то, я уже не помню. Мася. Все. А ты чё? Красавчик. Девочка, Мася собака. Какая ты важная, прям сидишь, поглядывает. Что, Масяша? Женщина с характером. Переменчивое настроение. Лапу, лапу, попроси лапу.
От 7 до 12 в день, да? Должны поддержать его скоро. Мне пока не приходило. А вот Александр через 7 минут. Вот и связь появилась. В Москву подъезжаем. Сейчас пойдем. По Москве, да, пойдем.